А? Нет. Станция Шклов. Пошел поезд. Самочка, ты не холодно? Холод такой. Посадка завершена. Будьте осторожнее. Двери зачиняються. Наступний припиночний пункт – Слободка. Вспомнила. Юлька ездила на Слободку и за школу. На остановку туда. А потом от Слободки ее там одна сестра идет. Еще 10 километров пешком. Она приезжала туда Юлькиной сестры, может, ну, правда, как взять ее. Приезжал и собирал.